пока буду жить, о счастье ты моя. Это я их сосватал. Посадите, пожалуйста, посадите. О да, живи жестокой, а ты, принцесса, знай, что ненавижу я тебя, что все мои дела имели целью добиться, чтобы он на мне женился. 5 лет назад еще в моих владениях его я полюбила, но слишком он тобою увлечен, и все на горе оказалось тщетным, и надежды развеялись, как дым. Теперь один у меня остается путь. Я им пойду, я рождена принцессой. Стыдно жить мне в рабстве, как жила я до сих пор. Довольно для Адельмы этих бедствий, пора кончать. Пускай со мной погибнет последний отпрыск царственного рода, и кровь моя да смоет, наконец, позор цепей и тяжесть унижения. Вот тот кинжал, который твой супруг тобой спасенный для меня оставил. Пусть видит весь народ, что я могу разрушить цепи рабства. Остановись, Адельма! Нет, ты не умрешь. Я признаю, что я тебе обязан счастьем. Твое предательство на пользу было, клянусь богами. Если бы я мог любить другую, моей женой была бы ты. Нет, нет, я недостойна твоей руки. Адельма, что с тобой? Лишь для него я шла на все. Предательницей стала, ты отняла его. Верни свободу, по крайней мере, мне, и я покину ваш Пекин. Не делай же жестокости последней. Не заставляй меня увидеть вас, тебя, Николапа, соединенных вместе. Ревнивые сердца на все способны. На все пойдет в отчаянии душа. Помни, там, где Адельма, ты не можешь жить в безопасности. Ох, Анальтоу, у моя супруга, я вас молю, принцессе, возвратить ее свободу. И я прошу о том же. Пусть она уйдет свободной. Мэм, такой счастливый день своих щедрот я мерить не могу. Одной свободы мало. Да? Я возвращу Адельме мною отнятое царство. Молодец, старик! Пусть выберет себе супруга, чтоб с ним благоразумно, мудро, а не слепо, не дерзостно страною управлять. О, государь мой, слишком с мужчиной раскаяньем. Несчастная Адельма, моя любовь мешает мне понять и оценить благодеяние ваше. Но время просветит усталый ум. Теперь же я способна только плакать.